Привет, дорогие друзья, и сегодня 9-й день моего выживания. Я буду обустраивать свое жилище, поэтому сегодняшний выпуск обещает быть интересным. И первое, с чего я начну, это установка печи. Самая прикольная и интересная вещь, которая будет находиться в моем доме. Одна из самых, вернее. Я уже сделал лестницу на второй этаж, если вы заметили, можно подняться сюда. Уже приблизительно понимаю, где у меня будет что находиться, и вот в этом месте будет находиться моя спальня. Тем более, что здесь очень классный вид. Вот это дерево спереди я, естественно, снесу. Отсюда очень круто будет наблюдать за происходящим на этой местности. Эти комнаты буду достраивать в процессе уже. Нам нужна спальня, нам нужна мастерская, потом будет все остальное. Естественно, сюда поставлю двери. И чтобы нам не замерзать, естественно, нам нужна печка, либо же какой-то камин. И я начну его делать снизу и начну вести прям сюда в самый верх. Поэтому спускаюсь вниз, я уже определился с местом, где он будет у меня расположен. Расположение немножко необычное, но я думаю, что мне это подойдет. Камин я буду делать двойной, не на один костер, а сразу на несколько. Отступлю один блок от этого края и сделаю его на два, наверное, костра. Вот как-то так. Потом сделаю, наверное, его повыше, вот таким вот образом. Соединю все это дело между собой. Вот здесь у нас будет два огня располагаться. И выведем трубу наверх. Ну, опять же, у нас как-то все получается квадратное и не особо красивое. Сейчас мы это дело исправим. С этой стороны будет удобно, например, что-то обжигать. С этой стороны, возможно, удобно будет подбросить, прибежать дров, и не нужно будет обходить. То есть он будет двухсторонний, и пламя будет видно как с этой стороны, так и с той. Заодно будет больше освещения. Что я буду делать дальше? Вот эти блоки, естественно, мне тоже не помешает заменить. Наверное, лучше их взять и вырубить топором. Это дубовые блоки, рубятся как-то они, как вы заметили, крайне сложно. Но все же рубятся. Отлично. Ставим сюда также два блока. И теперь нам нужно сделать обрешетку этому камину. Начну я ее делать и поставлю сюда два блока, даже больше. Наверное, нужно все это дело залаживать полностью по кругу. Блин, реально большой слишком расход. Камин, по сути, уже как получился, но только односторонний. А я хочу двух. Поэтому, ребят, нужно залаживать все это пространство, а потом уже с помощью зубила вырезать все, что нам нужно. Поднимаемся наверх. Я вот, кстати, факел не захватил. Не мешало бы, конечно, захватить. Ладно. Так, у нас получается здесь один блок, второй блок, один, второй и начало трубы. То есть труба у нас идет где-то здесь. Именно в этом месте я и начну вырезать стену для того, чтобы сделать также камин. Дом, конечно, я немножко подпортил, и стена у нас сейчас будет выглядеть необычно. Ну, я ничего страшного здесь сделаю все как надо. У меня осталось 14 блоков камня, ребята. Мне надо, чтобы их хватило. Реально, чтобы хватило. Потому что будет плохо, если, в принципе, не хватит. Неинтересно так. Так. И что еще? Я подумал, что буду экономить материал. Нам главное, чтобы вид был особо важно изнутри. А потом уже мы будем здесь думать, чем это все исправить снаружи. Наверное, чем-нибудь буду залаживать. Ну ладно. Сделаю пока стены. Он у нас, как ни крути, должен быть из камня. Вот эта стена у нас готова на 2 блока в высоту. И возможно, я вот эти 2 блока уберу. Будет выглядеть начальный его вариант как-то так. Так. С этим мы определились. У нас еще там есть один блок. Нужно его сходить подобрать. Все вот эти блоки, которые выпали. А также не помешало бы, пока поставлю дубовый и подберу также сосновое. Пока у нас что-то получается вот таким образом. Так, и сосновыми, наверное, я заложу вот эту дырку. Теперь, ребят, я хочу что сделать. У меня понятно, стоит какая-то вот сейчас махина, и вообще ничего не понятно, что она из себя представляет. Все выглядит довольно страшно, непонятно. И
Давайте проведем эксперимент. У меня есть еще булыжник, бальзальт, булыжник-базальт. Можно сделать обрамление камина из базальта, а можно из такого же кирпича. И я вот, если честно, я не знаю, как мне сделать. То есть я не определился и не знаю, как оно будет смотреться. Поэтому что я предлагаю? Взять сейчас базальтовые блоки и на втором этаже сделать обрешетку камина именно из базальта. То есть вот таким образом мы размещаем блоки нужные. И вот здесь. А теперь выбираем зубило и делаем нужную нам форму для этого камина. Давайте посмотрим, что выйдет. Отлично. Так, выбираем режим редактирования, и мне нужно снести все лишнее. Базальт, благо, у меня остался с крыши. И теперь я могу химичить и пытаться что-то сделать красивое. Это уже интересно. У нас будет все-таки камин немножко выступать. Но он будет выступать именно вот этим обрамлением. Теперь убираю лишние вот эти квадраты по бокам. Как же классно здесь можно редактировать и реально красивые делать вещи. И теперь делаем вход. Вот как-то так у нас он будет выглядеть. Не, наверное, я сейчас пока что добавлю. Как-то так. Выбираем инструмент следующий. И что-то не то, мне кажется. А что не то? Не то у нас заключается в том, что у нас здесь как-то слишком много дерева. И сюда можно как-то поставить, например, базальтовую плиту. Базальтовый блок. Ну, уже лучше, мне кажется. Ну да и ладно. Возможно, нам придется поставить его не один. А вот эти блоки тоже заменить. Потому что, когда буду редактировать, дерево у нас еще будет здесь оставаться. Ладно, посмотрим. Это можно заменить в любой момент, а нам нужно сделать его еще тоньше. Еще тоньше, чтобы так слишком сильно у нас не выпирали вот эти каменные детали. Чтобы можно было как-то проще здесь проходить. Посмотрим, что у нас получится. Вырезать такие детали в этой игре, ребят, это одно удовольствие. Если честно, мне очень прям нравится. Так, теперь можно попробовать сделать решетку. Начну отсюда и отсюда. И будем двигаться к центру. По центру у нас такая вот получается двойная, с двух квадратиков штукенция. Если заморочиться и вырезать все по пикселям, можно сделать ее даже немножко по-другому. Но я оставлю центральную именно вот такой толстой. И пробью эту решетку до самого конца. Чтобы у нас как бы просвечивалось, что там происходит с нашим огнем. И куда у нас идет дым. За этим процессом наблюдать, я думаю, будет интересно. И вообще, прям при изготовлении нужно распалить здесь костер, ребят. Чтобы конкретно видеть, что у нас происходит. Потому что огня нет и освещение даже какое-то слабое. Так, у меня есть еще базальтовые блоки. И, как я сказал, как-то не то что-то. Нужно добавить их еще вот сюда. Будет как раз у нас здесь находиться 3 блока по всей площади камина. И вид уже это будет иметь немножко, мне кажется, другой и интереснее. Отлично. Решетка начинает у нас проявляться. Распалим огонь. Сейчас у нас должно здесь стать еще все круче. Классно. И как же без трубы, ребят? Мне, по сути, блоки-то стоят, но огонь весь собирается здесь. Что мы сделаем дальше? Нам необходимо... Давайте сделаю пока что ступеньку такую наверх, чтобы можно было подниматься. И прорубить в этом блоке нам нужно отверстие, естественно. Как же у нас будет отсюда выходить дым? Классно здесь просто прорубаются дырки. И причем в эту дырку, в эту трубу, ребят, у нас никто не сможет свалиться, никакой монстр. Смотрите, сейчас по сути дым должен прям сюда выходить. Сейчас мы за этим процессом понаблюдаем, будет ли он подниматься вверх. Смотрите, искры прям летят вверх. Все отлично, дым у нас должен выходить. Есть еще один вариант, как можно, допустим, прорубить дырку. Эти блоки можно сделать прямо на земле. Не обязательно их нужно делать вверху. Позже мы даже по ходу сможем наблюдать, как искры вылетают из дома.
насколько я понимаю. Можно взять просто зубило и это все дело провернуть прямо здесь. Потом подобрать блоки и поставить их. Не обязательно нужно прорубать прямо вверху. Но если мы хотим сделать еще круче, мы можем этот блок сделать еще тоньше. Вот этим образом. Таким образом у нас получится дырка еще шире и больше. Я уже так делать не буду. Разбиваем данные блоки и ставим их наверх. Дров наложил приличное количество, ребята. Огонь у нас горит теперь как положено. Можно подняться наверх и посмотреть за процессом. То есть посмотреть, что у меня получилось с этой трубы. Я действительно в блоке прорубил дырку. И теперь здесь горит огонь. И сверху должен, по сути, идти дым. Давайте проверим вместе с вами. Мне даже самому интересно, что у меня там получилось, в принципе. Так, поднимаемся наверх и идем к трубе. Итак, прям сверху, смотрите, можно наблюдать, что внизу горит огонь. И дым постепенно, смотрите, поднимается по трубе вверх. Все у нас как бы супер, но мы пока что возвращаемся к камину, и нам нужно его оформить, нам нужно сделать его красивым. Мало того, что он полностью рабочий, функциональный, эффективный, и он будет обогревать наше помещение, он реально, и с него выходит дым на улицу. Это очень прям круто. Теперь давайте попробуем отредактировать и сделать вот эту всю штуку намного красивее, чем она есть в данный момент. Решетку я сделаю еще больше. Вот так где-то. Чтобы мы могли конкретно даже и дым весь этот видеть. Потом нам нужно сделать эту штуку, я думаю, что еще тоньше. Это отнимет немножко времени, но это того стоит. Поверьте мне, будет смотреться и еще круче. Процесс этот увлекательный, совсем несложный, интересный, и это делать можно вообще бесконечно. Давайте поставлю пиксели еще немножко меньше, и я бы хотел вот именно здесь немножко вида изменить вот эту решетку. Чтобы наш вот этот центральный пруд не казался настолько толстым, мы уберем немножко вот здесь камня. Да, и теперь все у нас будет смотреться еще круче. Такой вот необычный вид приобрела наша решетка. Можем здесь еще сделать все тоньше. Выглядит все классно, как мне кажется. Я уже в одном видео, ребят, все это дело строил. Можете тоже посмотреть. Здесь можно делать на что вашей фантазии хватит. Реально можно делать классные штуки. В принципе, решетка получилась, как мне кажется, неплохой. Довольно интересно смотрится. Ну, а мне теперь нужно возвращаться к камину или печке, которая будет находиться внизу. Мне, в принципе, нравится. Можно, конечно, еще что-то изменить. Мне не особо вот эти углы еще нравятся. Может быть, я здесь что-то поменяю. Ну, а так, в принципе, смотрится неплохо. И для спальни, ну, сойдет. Прям тепленько мне теперь здесь спать будет. Вообще обалденно. Буду спускаться вниз, ребята, и делать камин для мастерской. Дым также мы можем соединить с этим камином, чтобы оно все у нас шло по одной трубе. Я думаю, что это даже будет работать неплохо. Для начала выберем, наверное, зубило. Выберу все блоки, которые я хочу редактировать. И мы посмотрим, что у меня вообще здесь получится. Получиться должно, ребята, все просто супер. И вот эта именно печка, которая будет здесь находиться, она делается куда проще. И там не нужно столько уже деталей всех вырезать. Я думаю, что она получится быстрее, интереснее и красивее. Давайте попробуем. Так, убираем просто один толстый-притолстый слой. Вот этот. Убирается он быстро, легко, без особых проблем. То есть мы всю конструкцию просто сделали тоньше. И после этого нужно убрать еще по одному квадрату, вот такому. Так, и у нас уже, в принципе, эта печь приобретает какой-либо вид. Так, половина работы сделана. То же самое повторяем и с этой стороны. И потом уже будем делать решетку, но она будет более массивная. Она будет, в принципе, как с таких вот больших кирпичей, чтобы не портить общую картину. Самих ведь кирпичей ты не будешь вырезать, как бы мелкие какие-то детали. А здесь будут вырезаться именно вот такие массивные большие блоки. Поэтому
собственно, эта печь делается просто и быстро. Так, вот у нас уже что-то начинает получаться. Теперь нужно выбрать расположение, где у нас будут находиться дрова. Так, вот такого, я думаю, места должно хватить для обзора. Так, то же самое делаем здесь. Вот это минимальный размер, который я буду использовать при редактировании данного камина. Так, и что же я хочу сделать еще? Еще мне не мешает добавить решетку вот здесь, чтобы у нас все смотрелось более масштабно. Да, что-то вот в принципе нормально, мне кажется. Ложим сено, ложим дров. Огонь здесь будет гореть на ура, ребят. Сюда тоже налаживаем. И все это дело сейчас просто разожгу. Так, сейчас мы проверим, как это все у нас будет гореть. 2 костра в любой момент можно разжечь просто один. А если нам необходимо все-таки делать и работать с 2, мы можем растопить их сразу 2. В принципе, неплохо. Такая двухсторонняя печь получилась. С одной стороны, кстати, можно было бы и не столь глубоко расширять вот эту штуку. Можно просто оставить для того, чтобы можно было положить дрова. Либо же просто сделать решетку. Я думаю, одной решетки будет достаточно. Поэтому давайте я попробую все-таки вернуть вот эту штуку. И пускай у нас с этой стороны просто будет решетка, чтобы у нас распространялся свет и пламя как бы было видно. Намного приятнее, когда здесь все-таки будет решетка. Давайте теперь посмотрим с этой стороны. Я думаю, неплохо. Неплохо получилось. Еще 4 блока лишних у меня. То есть я, получается, могу еще с этой конструкции 8 целых убрать блоков. Если я сделаю вот так. Вот такое количество блоков мне получилось восстановить, и они все ушли просто вот 1, 2, 3, 4. И с другой стороны штук 8, наверное, или сколько, или даже больше. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Реально 8 блоков ушло просто, чтобы вот эту часть мы могли редактировать. Но я решил все-таки их убрать. Итак, ребята, вот такие, в принципе, у меня штуки получаются. Химичить здесь можно бесконечно. Что-то пытаться сделать, что-то улучшить, что-то ухудшить. Короче, если заморочиться, можно реально много и долго все это создавать, убирать. Получается, я думаю, прикольно, интересно, неплохо. Вот здесь можно так как-то делать. Блин, ну на самом деле интересно, ребят, все это дело мастерить. Мы мало того, что мы все это создали, смотрите, у меня вот, допустим, есть 2 слитка олова. Я могу просто вот сюда сверху их даже положить. Правда, вот мне не хватает немножко высоты. Сейчас. И, допустим, я на этот блок прям могу слитки разложить. Вы представляете, насколько, блин, классно в этой игре все реализовано. И, знаю, вот такой, ребят, получился камин. С этой стороны слитки даже лежат на нем. Блоки все эти нужно подобрать, забрать, собрать. У меня здесь есть окошко, и я хочу вот это пространство и помещение все сделать для сундуков. Я хочу полностью все заставить сундуками. И, в принципе, это что-то будет наподобие склада. Для чего именно здесь? Потому что мастерская в основном будет находиться здесь, и мне ближе всего будет сюда приходить и брать какие-либо материалы для того, чтобы что-то выливать, делать, строить. В общем, удобное расположение. И если я буду делать сундуки с 2 сторон, то мне кажется, что, блин, как-то удобнее будет, если они будут вообще по всему кругу здесь. Поэтому вот эти окна я сейчас вынесу и просто, наверное, заложу здесь пока что все сосновыми бревнами. Вот эту штуку залаживаю просто вот таким образом. То есть здесь у меня будет склад, будет храниться большое количество сундуков. Поднимаюсь наверх, устанавливаю окошко в спальне. Я уже там якобы должен буду спать, как положено, поэтому окно мне здесь прям необходимо, чтобы меня здесь не задувало ветром. Потом доски. С досок мы, естественно, сделаем двери.
Все, комната в принципе готова, только вот еще дверей не хватает. Блин, везде нужны двери, ребята. А почему бы мне сразу их не сделать, наверное, 2 пары? Ну что ж, а на этом, ребята, я с вами прощаюсь. Подписывайтесь на канал. Ставьте лайк, кому понравился данный выпуск. Смотрите, у нас зимой, что ли, дождь пошел. А также оставляйте обязательно комментарий. И давайте свои советы по прохождению, кто уже даже играл и смотрит. Так, у нас, кажется, странная погода такая. Хотя нет, это не дождь, это реально какой-то ветер начался. И у нас сейчас... листва вся колышется.